Четко отделите ответственность за ремонт. Обговорите, за чей счет будет восстанавливаться мелкий ремонт. Ну, типа обвисших обоев, смены перегоревших лампочек или проржавевшего смесителя. Ну и поломки посерьезнее, типа протечки сантехники или вышедших из строя дверных замков. Обязательно зафиксируйте зону ответственности арендатора и свои обязательства в договоре. Подружитесь с соседями по лестничной площадке. Обменяйтесь контактами. Они первые сообщат о какой-либо проблеме, шуме или подозрительных гостях. У нас были случаи, когда мы бабушке из соседней квартиры доплачивали 1000 рублей в месяц, и она на ежемесячной основе предоставляла нам отчет о наших квартирантах.